Здравствуйте, друзья! С вами Хекинин Михаил. Решили сегодня заехать на объект и проверить наш камин. Строительство камина мы закончили в феврале, и на тот момент хоть камин и был уже красивый, но отделки стен возле него не было и чего-то не хватало. Прошло время, и заказчик Роман с удовольствием поделился со мной интересными решениями оформления стен как у камина, так и в других помещениях, за что ему большое спасибо. Стены возле камина отделаны пробкой. Согласитесь, очень интересный и смелый дизайнерский ход. Также мы видим по обе стороны от камина изготовлены колонны с покрытием венецианской штукатурки. Создается впечатление, что колонны выполнены из цельного куска мрамора. По конструкции камина и как я производил отделку, сейчас говорить не буду, так как весь процесс есть в других моих видео, и ссылку на них я оставлю в описании. Давайте просто посмотрим на камин. Всем пока, всего вам хорошего, до новых встреч!